Какая же смесь богатая или бедная, правильно ли настроено у вас газовое оборудование, ну не только газовое, бензиновое, но в основном газовое оборудование, потому как многие ездят на газу. Можно посмотреть, так как это делаю я, а именно можно скачать на телефон или программу. Карсканер, только платную версию, она не так уж дорого и стоит. Или же торкиу-программа. Но я пользуюсь двумя, в основном пользуюсь карсканером. Сейчас мы посмотрим топливные коррекции. У меня программа установлена на магнитолу. Для удобства запускаем двигатель. Перешел на газ. Двигатель теплый. Вот, запускаем вот, карсканер удобно я собрал э, таблицу по принципу бортового компьютера, ну самые основные параметры, которые мне нужны, и в основном я мониторю э, топливные коррекции долгосрочную и краткосрочную, в основном краткосрочная, так как она, ну она краткосрочка тоже важна, ну краткосрочка она чаще делается обмен, потому как э, нагрузка двигателя меняется она меняет свои значения чаще и просит у краткосрочки добавить топливо или убрать сейчас мы посмотрим какие же значения на данный момент так значит значения у нас краткосрочка до, ну, до 10 процентов на газу это нормально вот сейчас 3 так вышел прошу прощения Значит, вот долгосрочка 0,78, краткосрочка 3, ну, плюс-минус. Ну, то есть в диапазоне до 10%. Там, на бензине положено там до 7 или 8%. То есть вот смотрю, вот моя лямбда 1, 2, мой э, температура на впуске. Ну, в общем, все параметры обороты, давление в коллекторе. То есть идеалочка. Сейчас мы работаем, повторюсь, на газу. Теперь давайте посмотрим, э, правда ли правда ли то что у нас э, действительно смесь смесь образования ну, топливно-воздушная смесь техиометрия отличная по топливным картам э, по газовой карте насколько она отличается от бензиновой сейчас запустится программка посмотрим так у меня стах 200 qbox стах qbox там конечно можно по блютузу это смотреть на телефоне там удобно но так, вот, топливная карта, вообще в идеале. Видно вам, да, зеленая, синий. Вот. Скорость форсунок 3,2. Давайте попробуем посмотреть на бензине. Включаем бенз. Так же само, 3,2. Включаем газ. Все то же самое, 3,2. То есть Наверное, было плохо видно. Ну, в общем, сейчас работает на газу. Вот так. Карта у нас. То есть, топливные коррекции нам не врут. То есть, топливно-воздушная смесь у нас готовится отлично. Не бедная, не богатая. Так, глушим. Для чего это все как бы я показываю? Для того, чтобы, ну, вот, люди ставят газ и катаются. А какая там она бедная, богатая, ну, можно, конечно, контролировать, подключать компьютер. Ну, это как бы время надо выделять постоянно. Ну, не постоянно но вообще. А так удобно. Вы едете. Кстати, сейчас я еще покажу по другой программе. Так, сейчас. Вы едете, и это все. Вот у меня и тут карсканер есть. Ну, у меня тут много программ. Вот торки у программы называется. Запускаем двигатель. Так, GPS включить нет. Окей. Режима... Так, включили. Сейчас оно сопряжется. А, Bluetooth надо включить. Так, сейчас Bluetooth включим. Так, Тут я вывел температуру, краткосрочку, долгосрочку. То есть, ну, самые такие это, если... Обычно я так ГБУ настраиваю на других машинах, подключаю программу и смотрю... В принципе, я смотрю и по множителю, ну, вот эта точка, которая... Подгоняю ее точками этими, основную эту точку. Вот. Ну, и еще смотрю по ОБД. То есть у нас все в допуске так же само показывает, как и карсканер. Краткосрочка, долгосрочка. Наша лямбда еще я вывел. И температура. То есть удобно. Удобно. Ну, как по мне, так это очень удобно. Так, выходим. Закрываем. Так что вот так можно контролировать э, богатая смесь, бедная смесь. Э, ну, не подключая компьютер, не ездя по газовщикам, а там, ну и вообще быть в курсе. Что там у вас происходит с топливно-воздушной смесью, так как э, ну, сами понимаете, да, бедная, богатая смесь еще куда не шло, там расход. Ну, когда бедная смесь, горят клапана. Просаживаются седла, горят клапана. Газ это такая штука, что ее надо контролировать. Ну, не так, чтобы прям вообще ездить и только смотреть на эту диагностику. Ну, просто мне удобно. Я вывел на монитор магнитол и все. Вы можете на телефон, там где-то на присоске. Все равно у вас телефоны в машине на держателях ехать и контролировать это все. Ну, как-то так. Всем неба и пока.